Думаю, пришло время рассказать вам очередную историю. Стены, которые вы видите сзади меня, это переделка после второго раза. И вот эта стенка, к примеру, у нас еще не закончена. С самого начала, на самом деле, я захотела сюда обои, и я решила не выкаблучиваться, просто поклеить обои, и все. В целом мы поклеили где-то в апреле, начали их обратно сдирать, по-моему, в сентябре. В сентябре меня переклинило, я сказала мужу, что я хочу сделать декоративную шпаклевку на всех стенах в комнате. И с этого у нас начался ремонт снова. На самом деле, я раньше представить себе не могла, сколько всего нужно, чтобы сделать хотя бы вот эту одну стенку. Чтобы вы понимали, я не знала, что есть шпаклевка, шпатлевка и штукатурка, что это три разные вещи, это не все одно и то же. Я об этом узнала тогда, когда мы сначала покупали шпатлевку, а потом мы поехали и купили шпаклевку. Я немножечко запуталась, но мы купили штукатурку по итогу. Скажу вам так, что мы с мужем немножечко, конечно же, лоханулись, потому что мы позолотили ручки продавцов, которые работают в магазинах стройматериалов.